эта вот смазка. Она летом, короче, такая же вот она не жиже не становится, даже в суппортах стоит, она не текет. Когда суппорта нагреваются с колодками, с дисками, она остается такая же. Не знаю, как называется, такая большая 20-литровая бадья. Сейчас я эту сторону закрою. Должна как-то закрываться просто. Чик-чик. Видно же, да? Что я делаю тут? Она просто мягкая такая. Где камера-то? Вот. Просто раз, закрылась. Все. Мне кажется, открытые они должны шуметь вот так, да? Без вот этих вот заглушек. А эти заглушки ставишь, они немножко их сдерживают, чтобы он свободно не болтался. Мне кажется, вот еще раз говорю, что я думаю, он не хуже будет, чем новые китайские. Говорят, о, нету таких у нас. 602. Ну и ладно. Пусть такой будет. Поэтому он и гудел, что смазка высохла. Лишнего много не надо, правда же? Вот так и будет работать хорошо. Ой. Прошу прощения, что-то продуло, что ли, меня. Где-то. Ну все, закрываем крышечку. Вот подшипник готов. У меня тоже были чашки оригинальные, еще родные. Купил новые, а там поворотный подшипник начал стучать. Пришлось новые поставить, их вытащить. Поворотные, может быть, кто разбирал, знает, да? Там маленький такой подшипничек стоит. И все. Так. Здесь тоже, наверное, смажем внутреннюю часть, чтобы он хорошо зашел у нас. Все, сейчас подшипничек запрессовываем. Головка на 32 у меня есть. Как раз идет поезд. Сейчас я забью и вернемся. Все, пара ударов молотком. Подшипник сидит как надо. Я, знаете, нашел метку. В принципе, я думаю, тут разницы нету, как это стояла вот эта вот защитная крышечка. Ну, здесь есть какая-то штучка, отпечаток. Где-то 47 я видел. Вот так вот. Вот темное место. Вот темное место. И вот тут выемка. Вот сюда вот ее раз. Знаете, я сейчас что думаю? Сейчас одну минутку я вам покажу. На герметик посажу эти шурупы, которые изнутри стоят, да? Мало ли что. Потому что я не уверен в их вот эти вот пазики, которые я тут сорвал некоторые.
типа у меня фиксатор резьбы, да? Есть же. Это самая дешевая такая модификация этого фиксатора резьбы. Поезд так медленно идет уже сколько минут. Тянется тут. Опа. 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 Все. Так, что дальше? Дальше у нас одеваем крышку, да, на него. Одеваем крышку. Так, дистанционную шайбу не забудь поставить. Она стояла вот здесь. И теперь... О, начинается опять. Он дал косточку, чтобы записать. А он ее сожрал уже. Снова начал гавкать. Вот так же, правильно? Ухо здесь. Вот так. Все. Здесь останется потом шкив. Все, супер. А шкив мы пойдем затягивать туда уже. На тиски. Я, наверное, здесь тоже вот так вот сделаю. Нет уверенности, что эти болтики будут держать. Хотя, впрочем, тут, в принципе, под восьмерку. Здесь можно и отверткой, можно и под отверточку, можно и под головочку. Ты рассказал, да, я эту историю про чашки. Все, чашки потом пришлось опять родные поставить, промыть эти все поворотные подшипнички. Они маленькие, а такая кареточка там. Кто разбирал, знает. Ну все, сейчас работает отлично. Мне кажется, оригинальная намного лучше, да? Поэтому все и берут БУ, но зато оригинал. Закрутим. Классная погода сегодня. Только на огороде ковыряться. Лишний герметоз берем, вот так вот его размажем, пока суть до дела, и он застынет. Все будет аджаксы, я уверен. Ну все, ребят, сейчас я пойду в тиски зажму, закручу. Я вчера все почистил, помните, на шкиве вот здесь вот были царапинки, не видно, да? Здесь вот в тисках зажал, а с другой стороны еще больше было. Ну, вот надеюсь, что сегодня не покоцаю. Ну все, сейчас я закручу. Руки жирные в бензине. Вот. Ханымдар мен Мырзалар. Все готово. Шкив закрутил.
Еще раз прошел наждачкой его, чтобы не было заусениц никаких, чтобы ремень не цепляло нигде. Конечно, он выглядит ужасно, но на самом деле здесь заусениц нет, это так просто он выглядит. Все, крутится он прекрасно. Сейчас я снова чайку попью. Мы же любим чай, правда? Мы же в Казахстане живем. Как без чая? Все. Обратно засовывать, я думаю, там проблем нету. Главное вот этот болт засунуть. Так, чайку пьем и продолжаем. Ну что, ребят, я генератор поставил. Давайте заводим, смотрим, что произошло. Будет ли лучше? Кажется, громче, да, он стал работать? Ну сейчас прогреем тогда дальше, потом посмотрим еще раз замеряем. Ну что, друзья, машинка работает нормально. Только что сейчас, не знаю, наверное, шатуны стучат или пальцы. Ну ничего, это не проблема, пока маслица есть свеженькая. Сделал, я доволен, если честно. Ладно, не могу привыкнуть. Ну, ребят, кому понравилось, не забывайте оценивать, мне это тоже важно. Пишите, звоните, пишите на WhatsApp, я доступен всегда там. Я под этим видео оставлю номер. Делитесь. Скоро, сейчас я переобуюсь на лето, а скоро, наверное, через недельку я поменяю термостат на лето, на 82 поставлю. А то, правда, у нас, если жарко будет, вентиляторы без конца работают. У меня сейчас на 87 стоит, слишком поздно включается. Лучше пусть термостат быстрее открывается, чем голову перегреть, правильно? Голову. Ну все, не будем надолго прощаться, может быть что-нибудь еще запишу. Давайте, до встречи.